Я прервал цитирование документа на странице 3 книги документов. Второй абзац, первая колонка текста. Я считаю возможным упустить остальные содержащиеся в ноте факты, ибо эти факты являются частностями, лишь подтверждающими те общие положения, которые были высказаны в начале документа и в подтверждение которых уже были приведены многочисленные факты, оглашенные мною вчера суду. Я лишь прошу внимания, то есть я лишь прошу разрешения суда привлечь его внимание к утверждению ноты, которую суд может найти на странице 3 книги документов во втором абзаце первой колонки текста. Там отмечалось, что мирных жителей насильственно отправляют в концентрационные лагеря, искусственно и незаконно увеличивая этим число военнопленных и перенося нечеловеческий режим, который установлен был немецко-фашистскими властями для военнопленных, на мирное население. Я предъявляю суду далее выписку из протокола судебного заседания военно-полевого суда 374-й стрелковой Любанской дивизии от 29 октября 1944 года. Этот документ предъявляется под номером СССР 162. Уважаемый суд найдет этот документ на странице 67 книги документов. Rechtsanwalt Kaufmann, ich gestatte mir, zwei Anträge zu stellen, die auf das gegenwärtige Beweisverfahren und seine Durchführung Bezug nehmen. Der erste Antrag lautet: Ich bitte die Bezugnahme und die Verlesung von Urkunden der Untersuchungskomitees im Sinne des Artikels 21 des Statutes zu untersagen. Soweit diese Urkunden keine Angaben enthalten über die Quellen für die mitgeteilten Tatsachen. Zweitens, die Verlesung von schriftlichen Einzelerklärungen zu untersagen, die nur summarische Angaben ohne eigene Wahrnehmung enthalten und diese Verlesung nur zuzulassen, wenn die Vernehmung des Ausstellers als Zeuge möglich ist. Zur Begründung darf ich Folgendes anführen. Paragraph 19, Artikel 19 des Statutes lässt jedes Beweismittel zu, das Beweiswert hat. Artikel 21 befreit den Gerichtshof
Beweise anzufordern für Urkunden der sogenannten Untersuchungskomitees. Sinn und Zweck beider Bestimmungen ist es, die Erhebung von Beweisen zu erleichtern. Führt jedoch die Zulassung von schriftlichen Erklärungen aller Art zu der Gefahr, dass solche ein ganzes Volk diskriminierende Vorgänge objektiv falsch dargestellt werden, so ist das Verlangen der Verteidigung nicht unbillig, nur solche Beweismittel zuzulassen, bei denen diese Gefahr so weit wie möglich eingeschränkt ist. Viele der von der russischen Anklage verlesenen schriftlichen Erklärungen und Auszüge aus Komiteeberichten haben nicht nur keinen Beweiswert, sie sind vielmehr wegen ihrer unkontrollierbaren Inhalte geeignet, ein falsches Bild über den Ablauf historischer Begebenheiten zu erzeugen. Der durch die Verübung von Gräuel entstandene Why doesn't it come within the last two words, two lines of Article 21? The records and findings of military or other tribunals of any of the United Nations. Ja, die Verteidigung steht auf dem Standpunkt, dass Artikel 21 einer Auslegung zugänglich ist. Der Artikel 21 lässt zwar die Verlesung solcher Berichte zu, sagt aber nichts darüber, in welchem Umfang es allen Beteiligten, insbesondere der Verteidigung, möglich sein muss, auf die Quellen zurückzugehen, auf denen diese Berichte der Untersuchungskommission beruhen. Wir sind der Auffassung, dass die von den Gerichtspersonen vernommenen Zeugen aus Affekten heraus, aus Rache und so weiter, nicht in der Lage sind, die Dinge objektiv darzustellen. Wir wissen als Juristen, dass es außerordentlich schwierig ist, auch selbst einfache Tatbestände wahrheitsgemäß darzustellen. Es erfüllt uns deshalb die Pflicht und die Verpflichtung, gerade auch vor dem deutschen Volk, zu versuchen, in diese Quellen hinabzugehen und dadurch beizutragen, den wirklichen Ablauf der Ereignisse festzustellen, den wir ganz anders sehen. We'll have the opportunity at the proper time of criticizing any evidence which is offered by the prosecution. They will be able to point out that it is probable that certain evidence was given out of sympathy. They'll be able to criticize the evidence which is given in any way that they choose at the proper time. But this is not the proper time. Article 21 is perfectly clear. And it directs the tribunal to take judicial notice of the various documents which are there set out and expressly refers to the records and findings of military or other tribunals of any of the United Nations. This is a record and finding of a military tribunal, of a Soviet court. And therefore the tribunal is directed in express terms by Article 21 to take judicial notice of it. That doesn't prevent defendants' counsel when they make their speeches in defense from criticizing the evidence
upon which that record and finding proceeds. But to say that it oughtn't to be admitted appears to the, to me at any rate, and I think to the other members of the tribunal, to be really entirely unfounded as an objection. Разрешите продолжать, господин председатель. Итак, тот документ, который был предъявлен суду, уважаемые судьи найдут на странице 67, имеющейся у них в книге документов. Я позволю себе своими словами изложить биографические сведения о обвиняемом Лекурте, который был предан военно-полевому суду. Это был не эсэсовец, а ординарный, беспартийный обер-ефрейтор немецкой армии 27 лет. Он родился и проживал до войны в городе Штрафгарте, являлся владельцем кинотеатра, а затем был призван в армию. Военную службу проходил в первой роте 4-й авиапехотной дивизии. В последующем начинают цитирование показаний Лекурта, содержащихся в разделе «Судебное следствие», начиная с абзаца 2-го. Суд может найти цитируемое мною место в книге документов на странице 68. Дело Лекурт показал. До пленения меня войсками Красной Армии, то есть до 4 февраля 1944 года, я проходил службу в 1-й самокатной роте 2-го авиапехотного полка 4-й авиапехотной дивизии при комендатуре аэродромного обслуживания Е-3311 лаборантом. Кроме фотоснимков, я выполнял и другие работы в свободное время. В свободное время. То есть я занимался в свободное от работы время ради своего интереса расстрелом военнопленных бойцов Красной Армии и мирных граждан вместе с солдатами. Мной делались отметки в особой книге, сколько я расстрелял военнопленных и мирных граждан. Я упускаю 3 абзаца, которые говорят относительно расстрела Лекуртом военнопленных. Продолжаю цитату. Кроме расстрела военнопленных, Colonel Smirnoff, the passage that you read a moment ago about jotting down the numbers in his book doesn't occur in the translation which is before me. I don't know whether it's in the original. I suppose it is. Are you sure it's in the original?
Is this the original? Let me see the original. Господин председатель, я еще раз сверил со страницами книги документов, с контрольным экземпляром книги. Тот отрывок, который я цитировал сейчас, точно соответствует тексту. Very well, Kolesmanov. I only wanted to be certain that it was in the original, as it didn't occur in the translation before me. You can continue. Он имеется, господин председатель. Я прервал цитирование на странице 68 и пропустил три абзаца. Таким образом, я перешел на страницу 69. Может быть, этим обстоятельством обусловлено то, что господин председатель не мог найти цитируемое мною место, потому что это уже на странице 69. Пропущено три больших абзаца. Я продолжаю цитат. Кроме расстрела военнопленных, я еще занимался расстрелом партизан, мирных граждан и сжигал дома вместе с населением. В ноябре 1942 года я принимал участие в расстреле 92 человек советских граждан. С апреля по декабрь 1942 года в составе авиапехотного полка я принимал участие в расстреле 55 человек, советских граждан. Я их расстрелял. Упускаю один абзац и продолжаю цитату. Кроме этого, я еще участвовал в карательных экспедициях, где я занимался поджогом домов. Всего мной было сожжено более 30 домов в разных деревнях. Я в составе карательной экспедиции приходил в деревню, заходил в дома и предупреждал население, чтобы из домов никто не выходил. Дома будем жечь. Я поджигал дом. А если кто пытался спастись из домов, никто не выпускался бежать из дома. Я их загонял обратно в дом или расстреливал. Таким образом, мною было сожжено более 30 домов и 70 человек мирного населения, в основном старики, женщины и дети. Всего мною лично было расстреляно 1200 человек. В целях сокращения текста упускаю 6 абзацев и цитирую далее. Суд найдет это место на странице 70-й книги документов, 5-й абзац. Германское командование всячески поощряло
расстрелы и убийства советских граждан. За хорошую работу и службу в немецкой армии, выразившуюся в том, что я расстреливал военнопленных и советских граждан, мне досрочно 1 ноября 41 года присвоили очередное звание обер-ефрейтора, которое мне должны были присвоить 1 ноября 1942 года и наградили восточной медалью. Ликурт отнюдь не был исключением. И в подтверждение этого я позволю себе в весьма кратких извлечениях из документа сослаться на приговор военного трибунала Смоленского военного округа по делу группы бывших военнослужащих германской армии, преданных суду за совершенные ими зверства в отношении мирного населения и военнопленных в городе Смоленске. Этот документ был представлен суду моим коллегой, полковником Покровским, под номером СССР-87 и приобщен к материалам процесса. Суд найдет этот документ на странице 71 книги документов. Я упускаю всю общую часть приговора и лишь прошу разрешения суда привлечь его внимание к тому месту приговора, которое содержится в 9-м абзаце на странице 71-й книги документов, где сказано, что лишь в 80 ямах-могилах, разрытых и обследованных судебно-медицинскими экспертами, в городе Смоленске и Смоленской области обнаружено свыше 135 тысяч трупов советских женщин, детей и мужчин разного возраста. Далее я упускаю 2 страницы приговора и перехожу к той части документа, которая дает характеристику преступных деяний, отдельных преданных суду по этому делу лиц. И здесь я приведу не всех 10 обвиняемых, не текст в отношении 10 обвиняемых, а всего лишь несколько, 2-3. Начинаю с первого, с Киршфельда. Суд найдет это место на странице 73 книги документов в 6-м абзаце текста. Начинаю цитату. Киршфельд, являясь переводчиком Смоленской областной немецкой комендатуры, лично избивал ни в чем не повинных, беспричинно схваченных на улицах Смоленска советских граждан, независимо от пола и возраста, вынуждая их давать в
вымышленные показания. По получении ложных показаний, добытых путем избиения, комендатуры были истреблены, десятки невинных советских граждан. Лично участвовал в истреблении советских людей в городе Смоленске в мае 43-го года посредством удушения их окисью углерода в душегубке. Участвовал в январе-феврале 43-го года в карательных экспедициях против партизан и мирных советских граждан в районе Невель-Усвять, являясь командиром немецкого карательного отряда со своими солдатами, чинил злодейскую расправу над мирными жителями. Вместе с веренными ему солдатами. Colonel Smirnov, in the tribunal's translation into English, we have missing pages from 34 up to 45. Do you think that those pages could be found? On our pages, I expect your pagination is different, but the document that you are now referring to, USS R87, begins on page 34 of our translation. And the translation then skips to page 45. They don't exist, don't, Jeffrey, they don't exist. The pages don't exist. It was an error, and they aren't in existence. Господин председатель, я ссылаюсь на номера не имеющегося у суда перевода, а на номера страниц, имеющиеся у суда книги документов. I follow that, but I was only wondering whether by a slip possibly that these pages had been translated and perhaps hadn't got into our copy. Whether they could be found. You see, we've got 11 pages missing of translation. I'm told that the... That's the way it goes. The next page... Господин председатель, я еще не видел перевода. That goes to 41. We haven't got that. We finished 34. Если господин председатель позволит, то в перерыве я тщательно проверю перевод и внесу полное соответствие в странице книги документов и странице перевода. Certainly. Go on in the meantime. Разрешите продолжать, господин председатель. Являясь командиром немецкого карательного отряда со своими солдатами, чинил злодейскую расправу над мирными жителями. Вместе с веренными ему солдатами сжег 9 советских сел и деревень. Производил грабежи колхозников и расстреливал ни в чем не повинных мирных советских граждан, выходивших из леса к пепелищам своих сгоревших домов в поисках продуктов для питания. Участвовал в отправке советских граждан в немецкое рабство. Я позволю себе привести еще одно извлечение из этого приговора, касающееся некоего Модиша,
лекарского помощника 551-го германского полевого лазарета. Суд найдет это место на странице 73-й книги документов, последний абзац. Модиш, являясь лекарским помощником в 551-м германском военном лазарете в городе Смоленске с сентября 1941 года по апрель 43 года был очевидцем и принимал личное участие в умерщвлении пленных, раненых бойцов и офицеров Красной Армии, над которыми немецкие профессора и врачи Шем, Гетте, Мюллер, Отт, Штефан, Вагнер и другие под видом лечения производили разные эксперименты и испытания неопробованных ранее биологических и химических препаратов, подвергая после этого раненых военнопленных сепсису, заражению крови, а затем их умерщвляли. Что сделал лично Модиш? Я цитирую дальше этот документ. Лично Модиш умерщвлено путем вспрыскивания большой дозы яда страфантина и мышьяка не менее 24 военнопленных красноармейцев и офицеров Красной Армии. Кроме того, он использовал для лечения раненых немецких военнослужащих кровь советских детей в возрасте 6-8 лет, беря кровь в больших дозах, после чего дети умирали. Производил изъятие спинномозговой жидкости у русских военнопленных, у которых ввиду этого наступал паралич нижних конечностей. Участвовал в грабежах советских медицинских учреждений в городе Смоленске. Я упускаю еще страницу текста документа. Суд может убедиться в том, что каждый из этих 10 преданных суду лиц совершил такой длинный ряд преступлений, за который он по законам любой цивилизованной страны подлежал бы смертной казни. Привлекаю в качестве примера этого одно из обвинений, доказанных на суде в отношении Курта Гаудиана, относящееся к нему место, суд найдет на странице 74-й книги документов в последнем абзаце и далее на странице 75-й. Я обращаю внимание суда на то, что лишь Гаудиан
изнасиловал 7 девушек, а затем их убил. Заканчиваю относящееся к Гаудиану место цитированием всего 3 строк, где сказано в конце части приговора, относящейся к Гаудиану. При этом в августе 43-го года при его участии было расстреляно и сожжено заживо в сарае до 60 человек жителей деревни близ города Осиповича, а также сожжена и деревня. Я упускаю часть, относящуюся к Генчке, и цитирую лишь 4 строки, 5 строк, 5 строк, на странице 75-й книги документов из части приговора, относящейся к некоему Мюллеру, ефрейтору 335-го охранного батальона. Начинаю цитату. В разное время подсудимым Мюллер убито 96 человек советских граждан, в том числе стариков, женщин и грудных детей. Мюллер было изнасиловано 32 советских женщины, причем 6 из них после изнасилования были им убиты. Из изнасилованных женщин было несколько девушек в возрасте 14-15 лет. Я не знаю, нужно ли продолжать цитату. Мне думается, что облик этих преступников, жизнь 7 из 10 человек которых уже закончилась на виселице, ясен суду. Но для характеристики не тех, кто исполнял преступление, но распоряжался жизнью населения оккупированных восточных областей, я прошу разрешения уважаемого суда обратиться к дневнику подсудимого Ганса Франка, который уже был предъявлен трибуналу нашими уважаемыми американскими коллегами под номером 2233 ПС. Мы предъявляем извлечение из дневника Франка под номером СССР 223, и суд найдет эти извлечения на странице 78 книги документов. Я цитирую место, которое суд найдет на странице 86 книги документов, в 3-м абзаце первой колонки текста. 6 февраля 1940 года Франк дал интервью корреспонденту Фелькишер Беобахтер Клайсу. Цитирую содержание этого интервью вместе уже указанным уважаемому суду. Начинаю цитату. Интервью господина генерал-губернатора, данное корреспонденту Фелькшер Беобахтер,
Крайсу 6 февраля 1940 года. Крайс, быть может, было бы интересно разработать положение, отличающее протекторат от генерал-губернаторства. Генерал-губернатор. Образно я могу об этом сказать так. В Праге были, например, вывешены красные плакаты о том, что сегодня расстреляно 7 чехов. Тогда я сказал себе, если бы я захотел отдать приказ о том, чтобы вывешивали плакаты о каждых 7 расстрелянных поляках, то в Польше не хватило бы лесов, чтобы изготовить бумагу для таких плакатов. Да, мы должны поступать жестоко. Конец цитаты. Начавшееся 10 мая 1940 года наступление на Западном фронте отвлекло внимание мирового общественного мнения от преступлений, совершавшихся под непосредственным руководством Франко и позволило Франко осуществить осуждение военно-полевыми судами к смертной казни и физическое уничтожение нескольких тысяч представителей польской интеллигенции. Я цитирую выступление Франко на заседании полиции от 30 мая 1940 года, где окончательно был решен вопрос об этом злодеянии. Начинаю цитату на странице 86-й, оборот книги документов, 6-й абзац, 1-я колонка текста. Начинаю цитату. 10 мая началось наступление на Западе. И в этот день во всем мире пропал интерес к событиям, которые происходят здесь, у нас. То, что натворили во всем мире ужасной пропагандой и клеветой на поведение национал-социалистских властителей в этой области, было бы для меня совершенно безразлично. Тревожит ли это американцев, французов, евреев или Папу Римского? Однако ужасно для меня и для каждого из вас непрерывно в продолжении этих месяцев слышать из Министерства пропаганды, из Министерства иностранных дел, из Министерства внутренних дел и даже из армии голоса о том, что мы проводим режим убийц, что нам надо прекратить эти злодеяния и так далее. При этом, конечно, было ясно, что мы должны сделать заявление о том, будто бы мы этого больше делать не будем. Было также ясно, что до тех пор, пока эта область находилась под перекрестным огнем всего мира, мы были лишены возможности
предпринимать нечто подобное в большом масштабе. Но с 10 мая мы не придаем этой ужасной всемирной пропаганде никакого значения. Теперь нам нужно использовать удобный момент. Я упускаю два абзаца и продолжаю цитату. Я признаюсь откровенно, что тысячи поляков поплатятся за это жизнью, и прежде всего это будут руководящие представители польской интеллигенции. Нас всех, как национал-социалистов, это время обязывает позаботиться о том, чтобы польский народ больше не был в состоянии оказывать сопротивление. И особо привлекаю внимание суда к следующей фразе. Я знаю, какую ответственность мы этим берем на себя. Пропускаю один абзац и продолжаю цитату, которую суд найдет на странице 86 книги документов в пятом абзаце. Более того, обергруппенфюрер СС Крюгер и я решили, что мероприятие по умиротворению будет проведено ускоренными темпами. Я прошу вас, господа, помочь нам со всей энергией при выполнении этой задачи. Что касается меня, то я сделаю все, что могу, для того, чтобы облегчить ее выполнение. Я обращаюсь к вам как борец национал-социализма, и больше мне нечего вам сказать. Это мероприятие мы проведем. И говоря откровенно, во исполнение приказа, данного мне фюрером, фюрер сказал мне, вопрос о немецкой политике и обеспечении ее проведения в генерал-губернаторстве является сугубо личным делом ответственных лиц генерал-губернаторства. Он выразился следующим образом. Необходимо ликвидировать имеющееся в настоящее время в Польше руководящее ядро. Что еще подрастет потом, нам нужно выявить и через определенный промежуток времени также устранить. Затем нам нужен германский Райх, чтобы не обременять этим имперскую организацию немецкой полиции. Нам не нужно сажать эти элементы в германские концентрационные лагеря, потому что тогда у нас начались бы хлопоты и ненужная переписка с их семьями. Мы ликвидируем их в самой стране. Сделаем мы это в самой простой форме. Я прекращаю на этом цитирование этого места и перехожу к странице 87, второй абзац первой колонки текста. Это место кажется мне характерным тем, что именно у Франка
как доказывается это выдержками из его дневника, зародилась впервые мысль о создании концентрационных лагерей, получивших впоследствии официальное название Фернихтунгшлагер, лагерь уничтожения. Цитирую это выступление Франка. Страница 87 книги документов, второй абзац, первая колонка текста. Что касается концентрационных лагерей, то ясно, что мы не хотим устраивать в генерал-губернаторстве концентрационные лагеря в полном смысле этого слова. Кто нам подозрителен, должен быть тотчас же ликвидирован. Если в концентрационных лагерях Рейха находятся заключенные из генерал-губернаторства, то они должны быть предоставлены операции АБ или уничтожены на месте. Цитирую далее продолжение этого же выступления в разделе «Дополнительные выдержки из дневника Ганса Франка, относящиеся к 1940 году». Суд найдет это место на странице 94 книги документов, пятый абзац, первая колонка текста. Начинаю цитату. Мы не можем взваливать на имперские концлагеря наши собственные дела. Ужас, сколько мы имели хлопот с краковскими профессорами. Если бы мы за это дело взялись отсюда, вышло бы по-другому. Поэтому мне хочется настойчиво просить вас никого больше не спихивать в концлагере империи, а на месте проводить ликвидацию или налагать надлежащие наказания. Все прочее обременяет империю и приводит к постоянным затруднениям. Здесь у нас совсем другая форма обращения. И этой формы мы должны придерживаться. Я настоятельно обращаю внимание на то, что даже в случае заключения мира в этом обращении ничего не изменится. Этот мир будет только означать, что мы тогда, как мировая держава, будем еще интенсивнее, чем до сих пор, проводить в жизнь нашу обычную политическую линию. В связи с этим я считал бы возможным привлечь внимание уважаемого суда к тому обстоятельству, что все крупнейшие лагеря уничтожения были действительно размещены на территории генерал-губернаторства. В злодеяниях фашистских преступников, в увеличении этих злодеяний, была своя периодичность. И если в 1940 году Франк произнес перед полицейскими длинную речь
обосновывая так называемую акцию в отношении нескольких тысяч польских интеллигентов, то 18 марта 1944 года в своей речи в Рейхсгофе он заявил: «Я привожу место, содержащееся на странице 93-й оборот книги документов суда, в третьем абзаце второй колонки текста. Начинаю цитату. 13 марта 1944 года. Речь в Рейхсгофе. Доктор Франк, если бы я пришел к фюреру и сказал ему: мой фюрер, я докладываю, что я снова уничтожил 150 тысяч поляков, то он бы сказал: прекрасно, если это было необходимо. Этот фашистский специалист по правовым вопросам уничтожил в подчиненной ему временно подпавшей под власть фашистских захватчиков в стране 3 миллиона евреев. При этом Франк говорил, я цитирую его речь на рабочем совещании ораторов НСДАП в Кракове 4 марта 1944 года. Суд найдет это место на странице 93-й оборот книги документов, второй абзац, вторая колонка текста. Начинаю цитату. Доктор Франк, если сегодня мы имеем какого-либо страдателя, который плачет по евреям и говорит: разве не ужасно, что сделали с евреями? Тогда его нужно спросить, держится ли сегодня он такого же мнения? Если бы мы сегодня имели на одной стороне этих 2 миллиона евреев при всей их активности, а с другой имели бы немногих немцев в стране, то мы не были бы господами положения. Евреи – это раса, которая должна быть уничтожена. Где бы мы не поймали хотя бы одного, с ним будет покончено. Я перехожу к тому месту из дневника Франка, где совершенно... Shall we adjourn now? Спасибо.
господин председатель, я получил от нашего аппарата справку, что те 11 страниц, которые не были вложены в имеющийся у вас английский текст, переданы вам. Это соответствует действительности. Разрешите продолжать дальше? Please do. Итак, я цитирую дневник Франка в том месте, которое суд найдет на странице 93-й книги документов, во второй колонке текста, второй абзац от заголовка. Заголовок следующий. Заседание политических руководителей НСДАП в Кракове 15 января 1944 года. Начинаю цитату. Доктор Франк, я не постеснялся заявить, что если будет убит один немец, то будет расстреляно до 100 поляков. В эти черные времена польский народ относился к жертвам Франка и подчиненных ему злодеев как к мученикам. Вот почему, как кажется мне, 16 декабря 1943 года на правительственном заседании в Кракове Франк заявил, я привожу цитату, на странице 92-й оборот книги документов, третий абзац после заголовка, первая колонка текста. Начинаю цитату. Нужно обсудить, явится ли целесообразным проводить казнь по возможности там, где было совершено покушение на какого-либо немца. Нужно также обсудить, не является ли возможным организация особых мест для казни, так как установлено, что польское население стекается к доступным местам казни, набирает в сосуды пропитанную кровью землю и несет в церкви. Я задержал ваше внимание, уважаемые судьи, на дневнике Франка потому, что этот один из ближайших приближенных Гитлера и наиболее известный ученый-юрист, в кавычках, германского фашизма, был на самом деле подлинным альтер-эго тех, кто рассекал на двое детей в Яновском лагере. Но именно Франк был вместе с тем одним из создателей отвергающего основы правосудия немецко-фашистского права. По существу, вся убогая юридическая мудрость Майн Кампф, я внимательно проглядывал эту книгу и не нашел другого места в тексте, свелась к злой формуле. Только в силе лежит право. Я цитирую по 64-му изданию, страница 740-я. Франк был для Гитлера тем необходимым ему злым гномом юриспруденции, который облёк в форму законов в кавычках,
человеконенавистнические теории фашизма. И в подтверждение того, как далеко зашло профанирование основных правовых положений, характерных для уголовно-процессуального и материального права всех цивилизованных народов, я представляю суду в подлиннике, напечатанном в вестнике постановления для генерал-губернаторства, номер 82 за 1943 год, одно из постановлений Франко. Оно датировано 2 октября 1943 года и предъявляется советской делегации, уважаемому суду, за номером СССР 335. Суд может найти цитируемый мною документ на странице 95 книги документ. Я цитирую документ полностью. Постановление о подавлении нападений на германское строительство в генерал-губернаторство 2 октября 1943 года. На основании параграфа 5 раздела 1 указа фюрера от 12 октября 1939 года «Вестник имперских законов», первая страница, упускаю конец фразы, постановляю, параграф 1, пункт 1, не немцы, которые в целях воспрепятствования германскому строительству в генерал-губернаторстве или в целях его расстройства совершат нарушения законов, постановлений или, я подчеркиваю это, ведомственных распоряжений, должны караться смертью. Пункт 2. Параграф 1 не распространяется на граждан союзных с Великой Германией государств, а также государств, не находящихся с нею в состоянии войны. Параграф 2. Подстрекатели и сообщники наказываются как исполнителя. Покушение наказывается как законченное деяние. Параграф 3. Для вынесения приговоров уполномачиваются военно-полевые суды полиции безопасности. Пункт 2. По особым соображениям военно-полевые суды полиции безопасности вправе передавать дело немецкой прокуратуре. Параграф 4. Военно-полевые суды полиции безопасности составляются из одного фюрера СС, принадлежащего к составу управления начальника полиции безопасности ИСД, и из двух сотрудников этого же учреждения. Параграф 5. Пункт 1. В письменном виде следует обозначать. Первое. Фамилии судей. Второе. Фамилии осужденных. Третье. Доказательства, которые обосновывают обвинительный приговор. Четвертое. Состав преступления. Дату осуждения. Шестое. Дату исполнения приговора. Весьма характерен следующий пункт, оговаривающий процессуальный порядок действий этого суда. Продолжаю цитату.
В остальном военно-полевой суд полиции и безопасности ведет производство по делу в соответствии с сознанием своего долга. Параграф 6. Приговоры военно-полевых судов полиции и безопасности подлежат немедленному исполнению. Параграф 7. Поскольку деяния, являющиеся преступлением, в соответствии с параграфами 1 и 2 и 2 настоящего постановления, одновременно представляет из себя другое преступление, подсудное военно-полевому суду, должны быть применены только процессуальные правила настоящего постановления. Упускаю параграф 8. Подпись генерал-губернатор Франк, Краков, 2 октября 43 года. Таким образом, пункт 1 параграфа 1 этого постановления вводил единственную меру наказания, смертную казнь, за любое действие не немца, в кавычках не немца, независимо от того, квалифицировалось ли оно немецкими господами, как нарушение закона или даже как нарушение ведомственного распоряжения. Этим же наказанием каралась любая форма покушения за подобные действия, к числу которых чины полиции практически могли отнести вообще любые действия или высказывания заподозренного лица. Параграф 2 постановления. Обвиняемый лишался всяких процессуальных гарантий. Тот документ, который в соответствии с параграфом 5 должен был заменить приговор суда, как видно из перечня вопросов, подлежащих обозначению в письменном виде, преследовал фактически цель регистрации отдельных случаев расправ, а не цели обоснования применения наказания. Исключались всякие возможности кассационного обжалования или апелляции в вышестоящей инстанции. Приговоры подлежали немедленному исполнению. И, наконец, самый суд, конструируемый на основании постановления Франка, по существу представлял издевательство над правосудием. В составе суда, причем слово «суда», как кажется мне, следует взять в кавычки, находились 3 чиновника той же самой полиции безопасности, которая на улицах польских городов арестовывала невинных людей и производила массовые расстрелы заложников. О том, насколько справедливы те выводы, которые были сделаны мною выше из предъявленного документа, уважаемому суду покажет текст документа, который предъявляется мною трибуналу за номером СССР-332. В папке, передаваемой суду, имеется подлинник протокола допроса адвоката Степана Карбонского. Затем имеется заверенный польской делегацией перевод текста этого документа на русский язык. Стефан Карбонский проживает в Варшаве, и по сведениям, полученным мною от польской делегации, в случае, если суд сочтет необходимым вызвать его, дабы подвергнуть процедуре перекрестного допроса, может быть доставлен в заседание трибунала. Я позволю себе своими словами изложить первую вводную часть документа. Под присягой в Варшаве 31 октября 1945 года Б.
был допрошен Стефан Карбонский, адвокат, который о себе в тексте протокола допроса в первом абзаце заявил, что он являлся одним из руководителей сопротивления польского населения против немецких оккупантов. Во втором абзаце протокола суд найдет это место в книге документов. Суд найдет это место на странице 98-й книги документов. И дальше продолжение протокола допроса до страницы 102. Стефан Карбонский говорит о как раз том самом постановлении Франка, которое я зачитал суду только что. В пункте первом протокола допроса он говорит о том, что в начале октября 43 года немцы расклеили на стенах домов в Варшаве и других городах генерал-губернаторства вот текст того самого постановления, которое было мною оглашено суду. Я продолжаю цитату из показаний, упуская всю первую часть на странице 99-й книги документов, имеющейся у суда. И до конца этого документа, потому что он, с моей точки зрения, очень характерен. Вскоре по обнародованию этого приказа, независимо от увеличившегося числа казней, совершенных немцами тайно, на месте бывшего варшавского гетто и в варшавской тюрьме, называвшейся Павиак, немцы начали публичные казни, то есть расстрелы целых групп поляков числом от 20 до 200 человек каждая. Эти казни совершались в разных районах города. На улицах, открытых для нормального движения, которые оцеплялись небольшими участками, чинами гестапо, непосредственно перед самым совершением казни, для того, чтобы польское население наблюдало казни из окон или улиц, расположенных за цепью чинов гестапо. Во время совершения этих казней немцы расстреливали или лиц из Павиака, где они были заключены после облав, сделанных на улицах, или лиц, арестованных иными способами, а также и людей, захваченных непосредственно перед совершением казни. Число этих публичных казней, а также и число людей, расстрелянных при каждой казни, увеличивалось до тех пор, пока оно достигло 200 человек, расстреливаемых в одной казни. Они продолжались до самого начала Варшавского восстания. Сначала немцы привозили поляков на место казни в закрытых грузовиках. Они были одеты в штатских костюмах
И иногда их руки были связаны за спиной. Но так как жертвы, привозимые для казни, кричали «Довой Гитлера!», «Да здравствует Польша!», «Довой немцев!» и так далее, немцы стали лишать их возможности кричать, наполняя им рот гипсом или заклеивая им губы пластырем. Заключенных в Павиак привозили на расстрел одетыми в рубашках или в одежде, сделанной из бумаги. Я часто получал сведения от нашей подпольной организации через наших агентов, работавших в тюрьме Павиак, о том, что немцы перед казнями совершали операции над осужденными. Они выпускали им кровь и вспрыскивали различные химические вещества, что вызывало физическую слабость и делало невозможным попытки к побегу или сопротивлению. По этим причинам обреченные на казнь приводились на место ее совершения бледными, слабыми, апатичными, так что они еле могли стоять на ногах, хотя и вели себя героями, и не просили о пощаде. Тела расстрелянных нагружались другими заключенными на грузовики и отвозились в бывшее гетто, где они обыкновенно сжигались на костре. Заключенные, которые должны были увозить и сжигать эти тела, являлись главным образом заключенными из Павиака и были постоянно назначаемы на эту работу. Польское население сейчас же покрывало цветами пятна, оставленные кровью на земле, ставило зажженные свечи на то место, где раньше лежали тела расстрелянных, и вешало на стенах кресты и иконы. Ночью члены подпольного движения делали на стенах лаком надписи такого характера, как «Слава героям», «Слава погибшим за Родину», «Погибшим за Родину» и так далее. Когда немцы замечали эти надписи, они арестовывали людей в этих местах и отводили их в тюрьму Павиак. Иногда немцы стреляли в толпу людей, стоящих на коленях и молящихся на месте, где совершались казни. Как, например, на Сенаторской улице, где было убито несколько человек, и, кроме того, несколько человек было ранено. После каждой публичной казни немцы развешивали в городе на стенах домов плакаты со списками имен убитых, под которыми были даны списки заложников, подлежащих расстрелу в случае неисполнения немецких приказов. В Варшаве немцы расстреливали
несколько тысяч поляков путем таких публичных казней, не считая жертв, расстрелянных в других городах. В Краковской области они также расстреляли несколько тысяч людей. Так было претворено в жизнь, предъявленное мною ранее суду, постановление Ганса Франка. В свете показаний Карбонского, мне кажется, становится совершенно ясным, почему 16 декабря 1943 года в дневнике Франка появилась запись. Shouldn't that be 1942? 16 декабря 1943 года, господин председатель. Секундочку, я проверю еще. Translated as 42 in our document. Господин председатель, очевидно, переводчик записал эту дату ошибочно. Я проверяю по тексту, имеющемуся у меня. 16 декабря 1943 года на правительственном заседании в Кракове. Именно тогда было это выступление Франка. Разрешите, я еще раз проверю по тексту извлечений. Well, in our statement of the document itself, it's translated as 16 December 1942. It's wrong in one place or the other. В самих показаниях, господин председатель, в пункте первом, Стефан Карбонский также говорит о том, что в начале октября 1943 года немцы расклеили это объявление. Суд может убедиться в этом в подлиннике показаний Карбонского. Это пункт первый, в начале октября 1943 года. Разрешите продолжать? Wrongly translated in the first place. 43-й. Есть. Благодарю вас. На территории Польши впервые были введены в действие уголовные законы, утверждавшие особое право господ, господ в кавычках, и драконовское право для народов, которые эти фашистские господа, в кавычках, считали уже покоренными. Для характеристики этих законов я позволю себе сослаться с разрешения суда на две коротких выдержки из доклада правительства Польской Республики, уже предъявленного уважаемому суду моими коллегами под номером СССР-93. В качестве первой выдержки я оглашаю то место, которое суд найдет на странице 110 папки имеющихся у него документов, раздел «Германизация польского права», 4-й абзац после заголовка. Привожу всего 2 абзаца из этого места доклада. В генеральной губернии механизм правосудия был в особенности изменен декретом от 26 октября 1939 года. На нем подпись Франка. Польские суды были подчинены надзору немецких судов, установленных в генеральной губернии. Их юрисдикция была ограничена только теми делами, которые были вне подсудности немецких судов.
Введены были новые принципы права. Наказание могло быть наложено по интуиции. Обвиняемый был лишен права выбора защитника и права апелляции. Немецкое право было введено, а польское право онемечено. Я упускаю все последующие места этой части доклада и продолжаю цитирование уже на странице 51 русского текста доклада. Суд найдет это место на странице 129 книги документов в третьем абзаце текста. Заголовок «Судебные убийства». Страница 129, третий абзац текста. Заголовок «Судебные убийства». Привожу и отсюда очень краткие извлечения. Начинаю цитату. А. 4 декабря 1941 года Гёринг, Фрик и Ламмерс подписали декрет, который фактически ставил всех поляков и евреев на присоединенных территориях вне закона. Декрет делает из поляков и евреев особую второстепенную группу граждан. По этому декрету поляки и евреи обязаны безусловному послушанию по отношению к Райху. Но с другой стороны, будучи гражданами второй степени, они не имеют права к охране, которую закон обеспечивает другим. Я упускаю один абзац и продолжаю цитирование в той части, которая говорит о применении смертной казни, смертных приговоров. Начинаю цитату. Смертные приговоры допустимы также в следующих случаях. Первое. За устранение или публичное повреждение плакатов, вывешенных немецкими властями. Второе. За акты насилия против членов немецких военных сил. Третье. За оскорбление чести Райха или нанесение вреда его интересам. Четвертое. За повреждение имущества, принадлежащего немецким властям. Пятое. За повреждение предметов, предназначенных для работ общественного характера. Шестое. За вызов непослушания постановлением и распоряжением, изданным немецкими властями. И в некоторых других случаях, которые могли оправдать не более как тюремное заключение на короткий срок. Упускаю один абзац и ограничиваю цитату только двумя следующими абзацами. Пункт В. Полякам было запрещено, согласно официальному распоряжению НАЦИ, поддерживать отношения с немками, чтобы не опозорить благородную кровь Хернфолька. Кто бы осмелился или пытался сделать это, неизбежно рисковал жизнью. Но не только суд, немецкий суд, был призван издавать приговоры в таких случаях. Признано было лишним устраивать процессы.
Простое распоряжение полиции считалось достаточным, чтобы лишить людей жизни. Кончаю на этом цитату и перехожу к тому, что, как кажется мне совершенно правильно, в докладе правительства Чехословакии названо судебным террором немецких фашистов в Чехословакии. И в этой стране мы можем последовательно проследить, как с течением времени во все более возраставшей прогрессии происходило разрушение гитлеровцами общепризнанных правовых норм. В докладе чехословацкого правительства, также уже представленном суду моими коллегами под номером СССР-60, весьма подробно показан этот процесс, начиная от так называемых народных судов до организации так называемых штандгерихте. Я не знаю, как можно перевести этот термин, поэтому везде я придерживаюсь термина штандгерихте, являющих нам уже знакомую по Польше картину органов прямого фашистского произвола. Вот этот процесс полного распада правовых форм, развала, вернее, этих правовых форм фашистами, показан в докладе слишком подробно, поэтому я даю только очень краткие цитаты. Я начинаю цитату на странице 162, имеющейся у суда книги документов, в последнем абзаце. Последний абзац я цитирую. Начинаю цитату. Право объявления чрезвычайного положения было применено не позже, чем 28 сентября 1941 года. В смысле декрета того же дня, подписанного Гейдрихом, чрезвычайное положение было объявлено для районов Оберландрата в Праге. А через несколько дней для оставшейся части протектората. Штандгерихте, которые были немедленно установлены, действовали в течение всего периода и вынесли 778 смертных приговоров. Все были казнены. 1000 человек было передано гестапо, то есть концлагерем. Упускаю конец абзаца и цитирую следующий абзац. Единственное руководство к учреждению, составу и процессуальной стороне штандгерихта находится в постановлении от 27 сентября 1941 года. Я пропускаю один абзац и продолжаю цитату на странице 163 книги документов, пятый абзац. Начинаю цитату. Постановление не указывает на то, кто должен исполнять должность судьи в этих штандгерихте. И должны ли быть судьи профессиональными или непрофессиональными? И должны ли быть приговоры вынесены присяжными заседателями или одним судьей? Постановление только гласит, штандгерихте
могут быть установлены имперским протектором. Он компетентен выбрать лиц, которые должны исполнять функции судей. Я упускаю последующее и продолжаю цитату на странице 163 книги документов в последнем абзаце. Ссылаясь на информации, которыми мы в настоящее время располагаем, судьи в этих штандгерихте были только как редкое исключение судьями профессиональными. Самое большое значение имела партийная благонадежность. Это является причиной, почему судьи были, можно сказать, без исключения членами и администраторами НСДАП или других национал-социалистских организаций. То есть людьми, которые за редкими исключениями не имели ни малейшего понятия о праве и не обладали никакой практикой в уголовных процессах. Я упускаю последующий текст и продолжаю цитату на странице 166 книги документов, в начале последнего абзаца. Далее перехожу на страницу 167. Штандгерихте никогда не собирался публично, так как публика не допускалась к судебным следствиям штандгерихте. Само существование этого трибунала увеличивала неуверенность в безопасности под существующим законом. Не было никакой апелляции против приговора, вынесенного штандгерихт. Протоколы судебного следствия штандгерихт содержат только перечень имен судей, обвиняемого и свидетелей, так же, как и описание преступления и дату приговора. Отдел 4, пункт 2 постановления. Установления, допускающие и даже рекомендующие столь неполные данные могут иметь только одну цель – воспрепятствовать какому-либо контролю, замалчивая все то, что происходило во время следствия таким образом, чтобы уничтожить все следы того, что было сделано. В смысле раздела 4, параграф 1 постановления штандгерихт могут только вынести смертный приговор или передать обвиняемого тайной государственной полиции. Я упускаю последующее, там содержатся общие комментарии этих же положений. И продолжаю цитату на странице 168 книги документов в первом абзаце. Приговоры, вынесенные штандгерихт, должны были быть выполнены немедленно. Раздел 4, параграф 3 постановления. Многочисленные примеры указывают на то, что жестокое национал-социалистское законодательство никогда не смягчалось. В
конце так называемого судебного следствия предоставлялось судьям решать, должен ли быть осужденный расстрелян или повешен. Отдел 4, параграф 3 постановления. Не давался даже и самый короткий срок предсмертным приготовлением. О помиловании вообще не было речи в постановлении. Во всяком случае, жестокая поспешность, с которой выполнялся приговор, сделала помилование невозможным. И я заканчиваю эту цитату, так же, как и весь раздел, посвященный террористическим законам гитлеровцев в Чехословакии, на странице 169 книги документов, четвертая строка сверху и далее. Там сказано, совершенно очевидно, что штандгерихты не носили того характера, который, согласно общему мнению, должен иметь трибунал. А также, что судебные разбирательства перед штандгерихт нарушали фактически все принципы, которые должны быть соблюдаемы правом всех культурных народов. Штандгерихты не могут быть названы трибуналами, а его разбирательство не может быть названо судебным следствием и решением. Очевидно, правильнее было бы сказать приговором, потому что речь идет об уголовном суде. Казни, являющиеся следствием приговоров штандгерихта, не отличаются ни в какой степени от казни без суда. Они должны быть квалифицированы как убийство. Невозможно найти в установлениях, регулирующих процедуру штандгерихт, малейший признак гуманности. Например, правило, которое требует немедленной казни и фактически не дает осужденному ни малейшего срока к приготовлению к смерти, является формой жестокости, которая, как и весь институт штандгерихт, имеют целью терроризирования населения. Я кончаю на этом цитату и позволю себе заметить лишь, что учреждение штандгерихта не отменяло и не исключало полицейского осуждения процедурой той, которая была установлена Франком в Польше. Мне кажется, что все законы, приведенные мной выше, свидетельствуют о том, что из права призванного карать за преступление гитлеровцы пытались создать право творящее преступление. И что именно для этого и были созданы эти так называемые законы. С разрешения суда я перехожу к тем террористическим законам и распоряжениям гитлеровских преступников, которые были изданы ими в отношении мирных граждан Советского Союза. Дело в том, что, начав преступную войну против СССР, немецко-фашистская разбойничья клика сочла недостаточным и эти специальные, созданные для оправдания преступлений законы и нормы
гитлеровского права разбойников. Я с разрешения трибунала напомню ему всего 3 строки из уже ранее предъявленного суду документа. Я говорю о документе под номером L221, который был предъявлен суду американским обвинением. Это реплика Гитлера, поданная Герингу, вернее, брошенная Герингу на совещании 16 июля 1941 года. Суд найдет цитируемое мною место на странице 189 книги документов в первом абзаце текста, первая строка. Colonel Smirnoff, that document has been read already. Да, господин председатель. Я позволю себе из него процитировать только 3 строки. Если позволит, господин председатель, я процитирую эти строчки. Well, go on, but I think that the rest of the page that you're reading is all comment, and you could go straight on to the next document. Read these 3 lines, and then I think you will find that... Не совсем. Я сейчас процитирую эти 3 строки, господин председатель. Гитлер говорил, гигантское пространство, естественно, должно быть как можно скорее замерено. И вот, собственно, я цитирую из-за следующей фразы эти самые 3 строчки. Гитлер говорит, лучше всего этого можно достигнуть путем расстрела каждого, кто бросит хотя бы косой взгляд. Я привел эти строки, потому что это лейтмотив, который проходит через все распоряжения и специальные законы гитлеровцев в СССР. Now, what I'm suggesting to you is, that the rest of the page, which you're now upon, generated in our translation, it's quite unnecessary to read. And you can go straight on at any rate to the directive of Keitel of the 16th of September 1941. Хорошо, господин президент. Assuming that that hasn't been read already. Есть. Разрешите продолжить? Yes. Я цитирую директиву Кёйтеля о коммунистическом движении от 16 сентября 1941 года. Она была предъявлена суду американским обвинением за номером R98. Я цитирую ее на странице 190 книги документов суда. Параграф 3, пункт Б, 4 строка. Следует иметь в виду, что человеческая жизнь в странах, которых это касается, абсолютно ничего не стоит. И устрашающее воздействие возможно лишь путем применения необычной жестокости. Я представляю далее суду фотостат документа, уже предъявленного под номером 459 ПС. Не буду приводить оттуда ни одной цитаты, но позволю себе лишь напомнить суду о том, что пункт 6 этого документа говорил о том, что всякого рода сопротивление должно быть сломлено не путем юридического наказания виновных, а если оккупационные власти будут внушать тот страх, который единственно способен, как говорилось в этой директиве,
отнять у населения всякую охоту к сопротивлению. Позволю себе для подтверждения этого же также очень кратко, цитируя всего две строки, сослаться на директиву командующего 6-й армией генерал-фельдмаршала Рейхенау, одобренную Гитлером, которая уже была предъявлена уважаемому суду моим коллегой под номером СССР-12. Суд найдет на странице 194 книги документов в строке 19 сверху вот те две строки, на которые я хочу сослаться сейчас. Там говорится: страх перед германскими мероприятиями должен быть сильнее угрозы со стороны бродячих большевистских остатков. Далее я хотел огласить суду один документ, который носит печать той же квази-юридической аргументации, которая отличает, и с позволения сказать, законы и постановления Ганса Франка. Но оказалось, что этот документ уже был предъявлен суду, и я не считаю возможным задерживать внимание суда оглашением документа, который уважаемый суд уже слышал в судебном заседании. Я говорю о директиве, о циркулярном распоряжении Главного управления государственной безопасности за номером 567/42/176, датированным 5 ноября 1942 года. Он был, оказывается, предъявлен уже американскими коллегами, которые также имели этот текст под номером L-316. Я позволю себе лишь напомнить уважаемому суду о том, что в этом документе говорилось о том, что даже принципы для оценки действий не немца должны быть совершенно иными, что всякий поступок чужестранца должен рассматриваться не с точки зрения правосудия, а исключительно с точки зрения общей превенции. Полагаю, что этот документ памятен суду, и поэтому воздерживаюсь от цитирования его. Таким образом, на тех территориях оккупированных стран, куда следом за войсками агрессора приходили эсэсовцы, мирное население отдавалось произволу со стороны этих специально вышколенных и свирепых представителей полицейских частей германского фашизма. Я позволю себе, представляя фотостат документа, ранее предъявленного суду под номером 447 ПС, сослаться только на одну строку этого документа, которую суд найдет на странице 197 книги документов в 5-м абзаце после заголовка «Район операции». Там говорилось об особых полномочиях рейхсфюрера СС. И говорилось о том, что в рамках этих задач рейхсфюрер СС действует самостоятельно и на свою ответственность. Хорошо известно, что представлял собой рейхсфюрер СС. И из многих высказываний Гиммлера я ограничусь лишь одной цитатой. Характерный, однако, как руководящее указание для подчиненных Гиммлеру чиновников СС, причем, в общем, высших чиновников СС, к которым он обращался. 4 октября 1943 года на совещании группенфюреров СС в Познане
Гитлер говорил. Этот документ был предъявлен трибуналу американским обвинением под номером 19, то есть 1919 ПС. Он был оглашен 19 декабря 1945 года. Я цитирую всего 6 строк на странице 23 фотостата документа. Суд найдет эти 6 строк на странице 201 книги документов суда. Там приведена короткая цитата. The tribunal feels that if a document has already been read, it shouldn't be read again. Мне кажется, что это место зачтено не было, господин председатель. Был предъявлен документ 19 декабря 45 года. Но то извлечение, к которому я хотел прибегнуть сейчас, как кажется мне, не было оглашено в этом заседании трибунала. Это всего 6 строк. Well, of course, if you verify that and can state that with certainty, then you may certainly read it. Я проглядывал стенограмму заседания трибунала. Этого места я найти не мог. Мне кажется, что оно оглашено не было. Причем, так как документ был уже предъявлен моими американскими коллегами, я совершенно сознательно ограничиваю цитирование буквально считанными строчками. И в данном случае речь идет только о 6 строках. Well, you better go on and quote it then, because it takes up these interruptions take up a very long time. Цитирую. Живут ли другие народы в благоденствии, или они издыхают от голода, интересует меня лишь в той мере, в какой они нужны, как рабы для нашей культуры. В ином смысле это меня не интересует. Погибнут или нет от истощения, при создании противотанкового рва 10 тысяч русских баб интересует меня лишь в том отношении, готовы ли для Германии противотанковые рвы. Суду уже были предъявлены документы, которые устанавливали, что легализация массовых убийств и истреблений мирного населения Советского Союза, производимых непосредственно армией с целью терроризирования, были установлены Гитлером и его кликой еще 13 мая 1941 года, более чем за месяц до начала войны. Я говорю в данном случае о уже широко оглашенном на суде известном распоряжении Кейтеля о применении особой подсудности в районе Барбаросса и об особых мероприятиях войск. Этот документ был оглашен за номером С-50 американским обвинением 7 января 1946 года. Я не буду приводить цитат из этого документа, так полагаю, что документ хорошо памятен суду, и лишь позволю напомнить, что в этом документе в прямой форме отрицалась необходимость установления вины, подозрение становилось достаточным основанием для применения смертной казни, официально устанавливалась преступная система круговой поруки и массовых репрессий, и кроме того, указывалось прямо, что заподозренные во всех случаях подлежали уничтожению. Я говорю о разделе, о пункте 5 раздела 1 распоряжения.
Более того, само предание гражданских лиц военному суду в этом документе допускалось лишь в виде особой привилегии и только в местностях, которые считались достаточно замиренными. We better adjourn now.